Вот неплохо Сяо Янь проучил Фэн Цзинэр. Она хотела его убить и винила во всех проблемах, связанных с фруктом происхождения. Но мы-то знаем, что их вражда тянется уже очень давно, еще с событий павильона Ветра и Молний. Сейчас Сяо Янь на 9-й звезде почтенного воина стал куда сильнее, и это была его сила. А Фэн Цзинэр получила огромную мощь извне и не могла ее контролировать. Ей никогда не стать мнимым святым и выше. Шлепок был то, что надо. Хотя в оригинале их битва была чуть длиннее, и удар Сяо Яня буквально вырубил Фэн Цзинэр, а еще и оставил отпечаток руки. В серии слегка упростили. Кстати, у Сяо Яня круг почтенного воина немного изменился. Вы заметили? Добавили огненные эффекты, стало смотреться интереснее. А также вначале попрошу вас поставить лайк, написать комментарий и подписаться на канал. Это очень важно для поддержки видео. Просмотры стали очень плохие. Если это продолжится, то не будет мотивации делать ролики, так как если никто не смотрит видео, зачем их делать? Итак, Сяо Янь с товарищами и группой клана Гу продолжил путь к дереву Бодхи. Прорыв через армию зверей был нелегким, поскольку встречалось немало зверей уровня почтенного воина. Наконец, подойдя к дереву Бодхисаттвы, Сяо Янь и все присутствующие группы были поражены. Само дерево впечатляло своей энергией, но оно скрывало невиданную опасность. Ведь следующим испытанием была битва с 5 марионетками уровня полусвятого. 5 мнимых святых. Эти 5 фигур на самом деле оказались полусвятыми. В них нет жизни. Сяо Янь глубоко вздохнул. Он взглядом пробежался по 5 фигурам, они всего лишь марионетки. Марионетки. Не нужно ломать голову, чтобы понять, что эти мнимые святые были превращены в кукол этим древним древом Бодхисаттвы. Просто подумав об этом, многие покрылись бы холодным потом. Превращение мнимого святого в марионетку? Кто на континенте обладал такой пугающей силой и мог сделать это? Генерал Гу Циньян спросил, что же нам теперь делать? 5 мнимых святых являлись угрозой, которую можно было бы описать только одним словом – ужасающее. Сяо Янь смотрел на сердце Бодхисаттвы. Он не мог отказаться от него. «Мы должны суметь противостоять этим мнимым святым, если наша группа объединится». Сюнэр находилась на 8-м этапе, в то время как Гу Циньян на 6-м этапе 9-й звезды почтенного воина. Добавить сюда Сяо Яня, сила которого находилась между 6-м и 7-м этапом, а также Цай Линь, Сяо Исянь, Юнь Юнь, Цин Чен, Гу Хуа, Гу Ли и остальные, они должны суметь справиться с мнимым святым. Однако перед ними стоял не один мнимый святой. Их было 5. Поэтому Сяо Янь смотрел на другие группы. Всего было 7 групп, у каждой было по меньшей мере по 2 эксперта, достигших вершины в уровне почтенного воина. Если группа Сяо Яня заблокирует одну марионетку, остальные 4 будут распределены между ними. Среди прибывших были и группы клана Хуни, племени небесных фениксов. Никто не стал возражать ради общей цели. «Атакуем!» Сяо Янь впервые сражался с живым мнимым святым. Хотя боевая мощь этой марионетки не была сопоставима с подлинным мнимым святым, она все же считалась экспертом, которого можно было считать святым. Дао Ци запульсировала внутри тела. 5 пустых пар глаз марионеток тут же сосредоточились на Сяо Яне. Без всяких слов к Сяо Яню полетела пугающей силы ладонь, разрушая пространство и с молниеносной скоростью. Сяо Янь топнул ногой. Из земли вырвался огромный лавовый столб. Он обладал достаточной силой, чтобы заставить почтенного воина 9 звезд отступить, но лишь заставил мнимого святого слегка дрогнуть. Более десятка чрезвычайно мощных столбов Дао Ци вылетели из-за спины Сяо Яня. Все они поразили марионетку. Благодаря объединенным усилиям и атакам стольких людей даже эксперт, достигший мнимого святого, не посмел бы решительно принять их все. Группа Сяо Яня начала обмениваться ударами с одной марионеткой. Группа клана Хунь также не задерживалась. С холодными криками «Вперед!» понеслось много фигур и окружили еще одну марионетку. Остальные группы также начали действовать после Сяо Яня. Они высвободили свою Дао Ци до предела, после чего окружили оставшихся 3 марионеток. Хотя у Сяо Яня и других имелось преимущество в количестве, перед ними находились противники уровня мнимого святого, пусть и марионетки.
Сяо Янь, генерал Гу Циньян, Гусюнер, королева Медуза и другие эксперты смогли твердо сдерживать эту марионетку мнимого святого. Сяо Янь громко велел бить по голове. Как знаток марионеток, Сяо Янь знал, что тело марионетки было безжизненным. Если ей не уничтожить голову, то окончательно она не сгинет. Стеклянное тело гиганта. 8-кратный взрыв. На теле Сяо Яня резко вспыхнул золотой свет, и он стал огромным. Его словно железный кулак полетел в сторону марионетки и с молниеносной скоростью ударил ее в голову. Мощная сила Сяо Яня потрясала. На голове марионетки образовались трещины. В тот же миг этот мнимый святой устремился к гигантскому плечу Сяо Яня. Испытав удар от марионетки, тело Сяо Яня пошатнулось на 10 шагов. На его плече даже появилась вмятина. Однако его тело стало чрезвычайно прочным после активации стеклянного тела гиганта. Кроме того, его оберегали покров королевы насекомых и древняя броня дракона и феникса. Эти факторы помогли ему выдержать удар такой сокрушительной силы мнимого святого. Подумать только, Сяо Янь уже был на такое способен при своей-то силе почтенного воина 9 звезд. Далее вступили в дело Гусюнер и генерал Гу Циньян. Они атаковали одновременно. Великий палец разрушения покоя. Вдвоем они использовали эту чрезвычайно мощную технику доуци класса Тянь. В небе резко появилось еще 2 энергетических пальца. Взрыв. В этот момент в небе словно бы собрались разноцветные раскаты грома, которые нанесли удар по марионетке. Эту молниеносную атаку провела Цайлинь. Все атаковали одновременно. Многие пугающие атаки одновременно приземлялись на голову марионетки. Ее тело задрожало, голова, в которой появилось много трещин из-за атаки Сяо Яня, взорвалась и внезапно исчезла. Она разлетелась лишь на бледную плоть и кости. Когда голова взорвалась, марионетка медленно застыла, прежде чем от сломанной шеи распространилась необычайная пульсация. С исчезновением этой энергии тело марионетки внезапно начало стареть со скоростью, видимой невооруженным глазом. Наконец она превратилась в пыль и рассеялась. Сяо Янь с облегчением вздохнул. Его тело быстро сжалось, и он мгновенно вернулся к своему первоначальному размеру. За исключением Сяо Яня и Гусюнер, все получили некоторые травмы. Даже генерал Гу Циньян немного травмировался, пока обменивался ударами с марионеткой. С ней было слишком сложно справиться. Дела у других групп шли не очень гладко. Даже эксперты из зала души группы Хуньюй лежали от удара марионетки мнимого святого. Однако их победа была лишь вопросом времени. В группе из племени Небесного Феникса также имелись люди с некоторыми травмами, и имелись погибшие, но их травмы не были серьезными, и они все еще держались, им также удалось замедлить марионетку. Поможет ли им Сяо Янь? Нет. У них не было времени проявлять доброту. Все эти люди были их конкурентами. Когда они закончат с марионетками, то могут попросту начать атаковать их, тех, кто чуть ранее помог им. Гусюнер кивнула. Она также ясно это понимала, если бы они вмешались и помогли им, эти люди в конечном итоге могли позже подло атаковать их. Не время проявлять милосердие. Это легендарное сердце Бодхисаттвы. Сяо Янь перевел взгляд с поля битвы и посмотрел на древнее древо Бодхисаттвы. Лучи света распространялись от дерева на 1000 метров. Свет был наполнен чрезвычайно потрясающей жизненной силой, но оно было крайне опасным. Эти марионетки при жизни были настоящими полусвятыми Баншен, но даже они в итоге стали ее куклами. Самым сложным сейчас было не попасть под влияние дерева Бодхисаттвы, потому что никто не знал, какие трюки оно скрывает. Поэтому Сяо Янь велел, чтобы те, чья сила не достигла почтенного воина 6 звезд, остались здесь. Сяо Янь с группой Гусюнер первым пошел и направился к древнему древу Бодхисаттвы. В это же время эксперты клана Хунь и Небесного Феникса не могли оставаться в стороне, поскольку Сяо Янь начал приближаться к дереву. Они тоже направили своих людей к древнему древу Бодхисаттвы. Из-за неизвестности все ощущали некоторый страх. Внезапно свет вырвался из древа и обернулся вокруг группы Сяо Яня, заставив их исчезнуть. Они попытались высвободить свою доуци, но внезапно обнаружили, что доуци в их телах исчезла. Сяо Янь оказался в иллюзии. Хотя он только успел зайти, казалось, что прошли десятилетия. Он увидел белый мир, но на удивление в нем он уже был святым Доушен.
Сжав свою руку, он ощутил силу настолько великую, что ее нельзя было описать. Казалось, этот мир может рухнуть по его воле, если он того пожелает. Это сила святого? Сяо Янь не мог поверить. Он много лет добивался такой силы, он, наконец, овладел ею. В иллюзии Сяо Янь уничтожал города и живых существ одним движением пальца. Его глаза стали красными, полными жажды убийства. Лишь с трудом придя в себя, Сяо Янь признал, оно действительно достойно быть древним древом Бодхисаттвы, поскольку способно создать такую реальную иллюзию. Более того, те, кто попали под нее, не в состоянии ее обнаружить. Хотя я всю свою жизнь искал эту силу, это всего лишь иллюзия. В руке Сяо Яня появилась бусина. Это было семя Бодхисаттвы, которое он получил в прошлом. Если бы это семя не изгнало иллюзию из его головы, он бы продолжал погружаться в эту иллюзию жизни. Наконец, он понял, откуда появились те марионетки мнимых святых. Эти люди также были погружены в иллюзию, создаваемую древним древом Бодхисаттвы, а в итоге потеряли свою душу, превратившись в кукол. Иллюзия древнего дерева Бодхи. Даже эксперты уровня мнимого святого не смогли справиться с ней, в результате став марионетками. Сяо Яня и его группу ждало то же самое, но семя Бодхисаттвы очистило его разум. Однако, что же будет с товарищами Сяо Яня, королевой Медузой, Гусюнер и остальными? В тот момент, когда Сяо Янь раскрыл семя Бодхисаттвы, все небо начало искажаться. Наконец, вокруг раздался звук взрыва, и все вокруг разлетелось, как разбитое зеркало. Сяо Янь рассеянно наблюдал, как иллюзия исчезала. Он обнаружил, что оказался в пространстве, заполненном зеленым цветом. Древнее древо излучало потрясающую жизненную силу. Это дерево было таким же, как и описывали в свитках. Древнее дерево Бодхисаттвы высотой сотни метров, но казалось, будто оно сократилось бесчисленное количество раз. Дерево внезапно задрожало, много светлых сгустков вылетело из него и остановились перед Сяо Янем. В них показывались различные сцены. Глаза Сяо Яня посмотрели на их содержимое. Внутри будто бы находились Гусюнер, Хуньюй, Цзюфэн и остальные, кто недавно вошел в древнее дерево Бодхисаттвы. Все они оказались в ловушках собственных иллюзий. Сяо Янь яростно закричал. Небесное пламя быстро выскользнуло из его тела. Это древнее дерево Бодхисаттвы было слишком странным. Эту иллюзию жизни никак нельзя было отличить от настоящей. И судя по количеству мнимых святых, с которыми оно расправилось ранее, группа Сяо Яня явно не была первой, кто перенес эту судьбу. Потом Сяо Янь увидел сцену, как могучий человек в темной одежде стоял в воздухе перед деревом. Под этой аурой даже 100-метровое древнее дерево Бодхисаттвы оказалось довольно маленьким. Бог, глаза Сяо Яня наполнились истинным шоком. Эта аура вызывала дрожь в душе Сяо Яня. Такое чувство. Кто еще мог обладать им, кроме Доуди, который существовал в древних легендах? Внезапно эта фигура начала атаковать древнее древо Бодхисаттвы. Из-за пугающего обмена ударами все небо разрушилось. Сяо Янь был поражен, наблюдая за битвой внутри сгустка света. Ему было трудно поверить, что древнее дерево Бодхисаттвы когда-то сражалось с экспертом уровня бога. Его удивлению человека безжалостно поразила разрушительная сила из-под дерева. Его тело и вся область вокруг него разлетелась на осколки. Эта внезапная атака была высвобождена другим богом, который был не слабее, чем этот. Благодаря объединенным усилиям древнего дерева Бодхисаттвы и еще одного таинственного бога, этот темный бог был полностью уничтожен. Два Доуди. Уголки глаз Сяо Яня невольно дернулись. Он только что увидел силу двух подобных экспертов, которые существовали только в легендах. Хотя это были лишь образы, аура последнего эксперта заставила дрожать душу Сяо Яня. События, показываемые в сгустке света, не остановились после смерти того Доуди. Возникли потоки черного воздуха. Освежающая аура, излучаемая из древнего дерева Бодхисаттвы, наполнилась холодом. Сяо Янь был поражен, наблюдая за изменением этой ауры. Она стала точно такой же, что исходила от дерева сейчас. Свет с молниеносной скоростью устремился в голову Сяо Янь. Он закрыл глаза и ощутил поток информации. Он узнал правду, что произошло на самом деле с деревом Бодхисаттвы, почему оно превратилось в дерево, что порабощает экспертов.
Рассмотрим продолжение в следующем ролике. Если вам интересно, ставьте лайк. Наберем 2000 лайков и сразу же выйдет видео. Большое спасибо за просмотр, подписывайтесь на канал и всем пока.